Приветствую вас, добрые люди! Сегодня видео, как я и анонсировал, будет посвящено трем экспериментам. Окончанию первого, продолжению второго и анонсированию третьего эксперимента. Начнем с первого. Кто следит за каналом, все помнят вот эти многострадальные черенки. В начале января, 10 января, я при разных условиях поставил их в морозильную камеру при температуре минус 28. Первую часть черенков я просто поставил без ничего в морозилку. Вторую часть я налил в нее бутылку, опустил туда черенки и заморозил с этими бутылками. Тем самым я сымитировал обледенение винограда. И третью часть я утеплил очень сильно. Через недели 3 или месяц, я уже не помню, я их достал и поставил на укоренение. Это был февраль месяц. На настоящий момент никаких изменений нет. Я их запарафинировал. Тогда еще никаких пробуждений нет ни в первой, ни во второй, ни в третьей части черенков. Я обещал разрезать их и посмотреть. Соответственно, мы сейчас это все проделаем. Так, это давайте начнем с первого. Первый это у нас просто, по-моему, лежал в морозилке. Давайте срежем ему. Улетело. Фисташкового цвета нет. Все черное. Не знаю, видите или не видите. Давайте вот так, наверное, получше будет. Соответственно, почки, вы можете наблюдать, не проснулись. Давайте разрежем вдоль почек почернение коричневое, черное, то есть ничего зеленого живого нет. Повторюсь, это просто лежало в морозилке вот в таком вот виде, ничем не замотано, не укрыто. То есть с первым все ясно, минус 28. Напомню, что это Land Cruiser американец. Тут якобы почка выглядит. Кстати, вот тут почернение, лоза выглядит живой, но да и почка выглядит не так жестко, но вот так вот. Идем больше вниз. Чем больше вниз, тем больше фисташкового. То есть получается, что не дотянуло до верха. На каком-то этапе это все некроз повредил все эти проводящие пути. Так, идем со вторым. Второй это у нас во льду. Причем их должно быть два. Давайте я еще второй возьму. Вот на них здесь номера написаны. Где вот второй и это второй. Давайте начнем с первого. Вверх срубаем. Так. Все плачевно. Все плачевно. Теперь я буду резать еще ниже. Нету четко фисташкового цвета лозы. Она уходит в более... Вот видно, что половина в более черный цвет. Да. Все это не очень красивое. То есть лед тоже не пережила лоза. Давайте быстро со вторым.
Тут, в общем-то, то же самое. Здоровьем здесь не пахнет. В общем-то, плохо лозе. Хотя, чем ниже, тем цвет меняется к более здоровому. Вот здесь вот, кстати, вот здесь чем ниже, но я вижу, что повреждения есть. Может быть, где-нибудь при других условиях спящие почки, но эта почка, ей плохо. Так, и третий вид черенка, который был утеплен. Для меня, конечно, это... Ну вот, кстати, видите, тот, который был утеплен, у него изначально сверху фисташковый цвет, но почему-то все равно... Ага, а почка вот она, видите. Почки нет, она вымерзла. Это вот та, которая якобы была утеплена при минус 28. Соответственно, в общем, я успешно справился с заморозкой лозы. Минус 28 ни при каких условиях американец Land Cruiser не пережил. Считаю эксперимент законченным. Попробую, может быть, в следующем году попробую провести эксперимент вообще с разными сортами, с американцами. Может, возьмем штук 10 и поиграемся зимой. Все равно как бы зимой не столько дел, как сейчас. Так что вот так. Продолжаю. Перехожу ко второму эксперименту, который на настоящий момент продолжается. Как вы видите, оригинальный куст просыпается. То есть, кстати, вот срез с того, что я взял. То есть все просыпается. Никаких проблем именно с лозой, с качеством материала нет. То есть почки просыпаются все. Вот еще раз. Вот они. Лоза жива, куст жив. Вот отсюда производились, я специально оставлял, отсюда производились срезы. Все просыпается. Все живо. Так, что касается второго эксперимента, сейчас он в процессе. Напомню вам, что взяли 4 подвойных сорта CO4 и 6 подвойных Paulson 1103. Привили на них различных американцев: Титан, Солодкий Свит и Джавелин. В чем суть эксперимента? Эти все подвои пришли из Европы Геннадию Григорьевичу. Соответственно, он их переслал мне вот в таком количестве и попросил посадить на них разных американцев. Он тоже привой прислал. И соответственно, я сделал настольную прививку, и они с тех пор лежали в стратификаторе. Сейчас я поставлю на паузу, я посмотрю, сколько дней они в стратификаторе, и продолжу. Я посмотрел, 16 марта была сделана настольная прививка, и в тот же день все эти штуки были поставлены в стратификатор. То есть сегодня получается 16-й день. В общем-то, это нормально для, по-моему, да, 16 дней. Да. Так что, теперь смотрите, у меня 4 CO4 и 6 Paulson. Берем CO4, то есть проверка аффинитета, проверка, как они... То есть в настоящий момент это проверка аффинитета, приживаемость, как себя ведут различные американцы, ну, по крайней мере, здесь 3, но я думаю, что не сильно разница будет.
на данных подвоях и стоит ли как бы этим заниматься. Соответственно, берем мы, так, это Paulson, давайте возьмем вот 4 штуки CO4 на сегодняшний момент, раз, то есть произошло круговое срастание, вот оно видно, вот это омега и не омега, а, ну, срастание видно, вот оно место срастания, идет образование каллуса кругового, то есть и просыпается. Это у нас Джавелин на СО4. Дальше у нас на СО4 вот солодкий свит. То же самое, что и вот видно прямо образование каллюса, вы видите кругового, то есть плюс почка проснулась, соответственно уже срастание по большому счету плюс-минус произошло. Идем дальше, опять-таки СО4 это свит глоб, это этот солодкий свит, то же самое. Вот образование каллюса, вы видите, наросты под воском и просыпание почки, то есть из 4, сейчас еще вот еще 4 просыпается, каллюсом все нормально, Джавелин СО4. То есть из 4 СО4 европейских вот этих сертифицированных, которые пришли сюда через Геннадия Григорьевича, все 4 проснулись. 6 Paulson'ов теперь. На Paulson'е сидит вот Джавелин, просыпается, образование каллюса есть. Что такое сейчас, то есть образование каллюса есть, соответственно, далее второй Paulson просыпается, вот видите, почерк Геннадия Григорьевича, это титан, срастание произошло, в общем-то я по аффинитету не вижу никакой. Вот еще срастание произошло, просыпается, это у нас солодкий свит Paulson. И все на дальше. Вот, если вам видно, я не знаю, на камере будет, вот на днях он уже начинает рвать воск, и на днях уже появится сама зеленая брунька. Это у нас Джавелин. Здесь вот тоже на днях произойдет, если видите, вот изменение света воска, вот она начинает, вот тоже на днях проснется. Солодкий свит Paulson. И 6 такая же ситуация, что вот на днях это вот тут вот оно, видите, изменение цвета чуть как просвечивается, вот она на днях рванет солодкий свит. Соответственно, все, что привилось, 100% приживаемость на СО4, на Paulson'е точно так же, аффинитет 100%, приживаемость и просыпается все 100%. Будем дальше продолжать. Что такое Paulson? Paulson это на сегодняшний день, насколько я нашел информацию, это один из самых востребованных подвоев в виноградарстве. И он благодаря своей засухоустойчивости и выносливости его люди хотят. Срастание у него хорошее и теоретически хорошее, если читать буквари. То есть у него отторжение от некоторых сортов, но в основном на европейских сортах он себя ведет великолепно. То есть вот так вот. Что важно, чем важен этот подвой? Его чаще всего выбирают из-за сильной засухоустойчивости, из-за сильной выносливости, работы на бедных и карбонатных почвах и также мощного роста. Аффинитет, повторюсь, у него достаточно хороший, не идеальный, но хороший. Так что вот будем наблюдать для того, чтобы понимать, использовать это в условиях Украины или нет. То есть это Paulson 1103. Так что вот так вот.
думаю, на сегодняшний день пока такой информации достаточно. Ну и переходим к анонсу третьего эксперимента. Как вы понимаете, это показанная Геннадием Григорьевичем машинка, прививочный станок, который он сделал сам. Почему он у меня, почему он здесь? Геннадий Григорьевич мне его прислал, сказал использовать его в хвост и в гриву. Сейчас я буду заниматься настольной прививкой для саженцев на осень. И он хочет обнаружить его и сказал, что мне, то бишь ему, необходимо найти как можно больше минусов, что мне не понравится, что мне понравится, но его интересуют больше минусы. И, соответственно, высказать свое мнение, и на основании этого мнения он будет доводить вот этот станок до идеала. Соответственно, я сегодня-завтра буду ему шпильку приделывать, и для того, чтобы можно было работать ногой. Потом буду им прививаться, составлю Геннадию Григорьевичу список, и этот станок поедет обратно к Геннадию Григорьевичу с этим списком. Соответственно, это у меня временно, скажем так, на тест-драйве. Поэтому идет это вот анонс следующего эксперимента. Когда я закончу, естественно, я думаю, что этот список я озвучу в своих видео. Что не так, что бы хотелось и так далее. То есть на сегодняшний день вот такая информация. Всем удачи, жму ладонь.